Компания «Штиль» имеет широчайший ассортимент бензопил. В этом году ассортимент расширен моделью «Штиль МС-210». Особенности агрегата. Мощность 2,2 лошадиных сил. Длина применяемой шины 30, 35, 40 см. Быстрый доступ к воздушному фильтру. Имеет четырехточечную антивибрационную систему. Одна точка, вторая, третья и четвертая точка. Такое устройство имеет кованый коленвал. Безинструментальные крышки топливных баков. Легко, быстро открывать. Поднял, повернул, открыл. Такие же крышки установлены на масляном баке.